Уважаемые посетители, внимание! В нашем здании сработала автоматическая система пожарной сигнализации. В целях вашей безопасности необходимо срочно покинуть здание, следуя указаниям персонала. Направление к выходам обозначено белыми указательными стрелками на зеленом фоне. Выходы обозначены световыми указателями. Просим вас сохранять спокойствие и оказать помощь при эвакуации детям, женщинам, пожилым людям. Особенно в вашей помощи нуждаются инвалиды.